Ну давай, показывай, ты научился. О! Всем привет, с Австралии. На канале Кенгуру Оливер Китри. Сегодня я открываю такой коробочка Hot Wheels. Ей! Привет, ребята! Сегодня мы открываем 3 вот таких вот трака Hot Wheels. Прежде чем мы начнем их открывать, не забудьте подписаться на Оливер канал и поставить нам лайки. Также не забудьте нажать на колокольчик, чтобы получать оповещания. И стрелочку поделиться. И делитесь нашим видео со своими друзьями. Ну что, ребята, поехали? Давай. Вот такой вот у нас трак из Hot Wheels, да? С такой вот там есть машинка, она включена, да? И вот видно, что тут что-то вот он делает, как-то выпускает. В общем, сейчас я покажу вам. На обратной стороне нарисовано, как оттуда выскакивает машинка. Сейчас мы посмотрим, как это происходит на деле. Открываем. Ого, какой трак мы достали. Вот такой вот. Водишь там машину, я думаю. Часть какая-то от нее. Вот такой вот трак с таким вот желтым кузовом, прицеп такой. Такая машинка закладывается, или она оттуда наоборот вытаскивается. Мама закрыла, теперь не может открыть. О, самое главное, что там за Hot Wheels? Самое главное, какой же там попался маленький Hot Wheels, который должен выскакивать из этого трака, да? Что там, давай. Ух ты! Это Ну-ка, новое покажи. что-то. Новое? У тебя такой нет еще? Вот такая вот там была классная тачка. Спортивная, крутая, да? Тоже такая зелено-желтенькая, да? Давай попробуем сейчас. Ух ты, круто! Ну давайте разбираться, что же с ней надо делать. Инструкция. Приступаем к ответственной части по прочтению инструкции. Ну давай, Вова, покажи, как это работает. О! Это типа... С двух сторон нужно ее зажать со всей дури, и оттуда выскочит одна машинка. Вообще там место есть для 2 машинок, но в наборе одна машинка, да? Поэтому мы принесли свои Hot Wheels, какие у нас уже есть. И Оливер может выбрать, положить еще одну машинку туда какую-нибудь и посмотреть, как будут 2 выскакивать. Так, попробуй. Вау, Вообще клево. круто! А выпрямляешь, да, она вся так сжимается, переламывается машина. Чтобы ее выпрямить, нужно потянуть задние колеса и передние колеса и вытянуть ее, да? Ну что, Оливер, следующий какой будешь открывать? Вот это? Давай покажем коробочку сначала. Даня тут немножко для тебя открыл, потому что тяжело открывается, да? Дальше вот такой трак, у него должен быть какой-то немножко другой механизм, еще не знаю. Там прилагается вот такая вот машинка. И вот так вот запускается вот так вот. Как-то по-другому что-то, мне кажется, происходит. Но сейчас увидим. Сейчас откроем и посмотрим, что же там такое. Вот такой вот трак. Так вот, что так вот запускается. Но не закрытый кузов, а такой вот кузов открытый, да? Я пока играю, а не другую. Посмотрим, какая там была машинка. Да, Похожая. немножко. Очень похожая на предыдущую Да, машинку. смотри, я думаю, там просто за сторонам там красный вот, да? Ой, да, они одинаковые совершенно. Они даже не похожие. У них только, может быть, не, они одинаковые. Колесо. Колеса только один с красным цветом шины, а другой нет. Одинаковые машинки. Ну давай, показывай, ты научился. О! Научился, как работает. Научился, мама, слышит. Мама не успела еще ничего сказать, а он уже все вылетело. Да, вот так вот он Опа, работает. даже может сам. Сам он его чинит обратно в позицию, да. И вот так вот его совсем... Я боюсь. Можно врезаться во что-то, например, в другой трак или в стену, и тоже будет запускаться, да? Я боюсь там пальчик Или, ставить. или вот так 2 руками с 2 сторон сдавить сильно. Опа, им тачки выскакивают оттуда.
Вот такая вот такой вот трак, в такой вот упаковке у нас, да. И тут уже другая машинка видно. Отлично. И тоже вот как-то по-другому. Ну, принцип такой же, сдавливаешь с двух сторон. Выскакивает просто по-другому, да? Давайте, ребятки, Да. открываем. Олег. Ого. Блинк не В выездил. этом траке такси. Очень дорогой такси. Да, такой как будто бы Золото. VIP такси. Я думаю, так нужно работать, смотри. Давай, Даня, покажи нам, как это работает, ты думаешь? Один Загружаем. стоит здесь, вот это место. Клавиша стоит. Самое место. Так, показывай. Второй там тоже. Тоже там стоит, молодец. О-о. Смотри. Давай, ты смотри, как Даня тебе покажет, как работает. Одна вылетела, вторая. Слишком тяжелый. Тяжелая. Он самый большой. Такси? Ну, Да. так это оригинальный, значит, должен работать. Может, его надо наверх ставить? Может, это правда. Давай наверх. Меняем Такси места. наверх. Давайте пробуем еще раз, Даня. Еще раз. Демонстрацию нам еще раз покажи. 3 сразу. 3 нет. 3 не Давай. работает. Там место только для двоих. Опа, Работает. вот, Отлично. сработало. Одна выскакивает в одну сторону трака, а другая, нижняя, выскакивает в другую сторону от трака, да? Я хочу конечно. попробовать. Конечно, пробуй. Ну давай, демонстрируй. Опа! Клево. Вот, да, клево. Одна тачка сюда уехала, Самое клевое, а другая выехала в другую сторону. Клево, что он сам чинится. Что классно в этом траке, он сам обратно встает в позицию. Не нужно дергать за задние и передние колеса, да? А дай мне синюю. Оля, Да. какой твой любимый, Оля? Из все трое. Машинка, это им такси Машинка. понравилось. Hot Wheels, может, Город. такси понравилось, да? Какой? А трак какой тебе больше всего нравится? Какие из трое? Из трех. Трех. Все нравятся, отлично. отлично. Покажи еще раз, как запускать их. Ну-ка, давай. Опа! Супер, отлично. Что, так? Давай другой запускай. Опа! У меня что-то для вас есть. Сюрпризы. Какие-то сюрпризы у меня есть. Что, если их загрузить в ваши траки новые? Ой, мне нравится эта идея. А это Hot Wheels сюрприз, а у меня есть еще такой сюрприз. Машинка тонко. Так, какой машинка? Можно загружать их. Что? Квадрате. Батрахи за сюрпризы. Давай, открывай свой первый сюрприз и посмотрим, что же там будет. Тачки сюрприз. Да, Ладно, сюрприз из машинки тачки. Там какая-то машинка. Ух ты, какая маленькая, классная, желтая, смотри. Желтая, это мама, этот. Смотри, какая классная. Я думаю, это такой Круз Рамирес такое. Классный, вот такой вот нам попался. Вот такая вот тачка попалась. Круз Рамирес. Попробуй. Испанец какой-то. Давай накладывай. Да, смотри, видишь? Опа! И летает как классно. И за что ты? Еще один сюрприз. Что же нам там попадется? Ой, такой же? Повторка. Повторка. Ну классно, один для Дани играть, один для Оливки. Еще такая же классная маленькая желтенькая машинка. Кладешь опять, не надо видеть. Нет, уже все. Олева, какой у тебя интересный сюрприз. Это какой-то круглый, как колесо, и тоже из Hot Wheels. Открывай скорее, посмотрим, что же там тебе попадется. Ого, это не... Ого, да? Какой классный. Ого, и Опа. что же там такое, Оливер? Ну-ка покажи нам. Конфеты там даже есть. Ну-ка О, покажи. мой любимый. Да, посмотрим. Конфеты сначала. Какие-то вот такие А вот дай мне конфетки. Машинками, кстати, сделаны. Да, вот так вот машинками сделаны. Желто-зеленые розовые тачки. И вот такая машинка. И машинка. С ключом. Ну-ка, покажите. С ключом даже. Покажите. Запускается, что ли? Да, вроде бы. Ой, какая она легенькая. И вот кладешь вам. И вот такая вот машинка джипик. Или монстр трак тоже. С таким вот ключиком, запускателем, да? И любимая часть
вкусные или попались конфетки. Как же не попробовать, да? Вдруг они невкусные. Надо испробовать. Я тебе дам. Ну как? Ну, что вкус? Да, безвкусные. Нет, есть. А, кстати, это вкус какой-то яблоки. Да, яблоки, яблочный вкус. Но это неплохо, если яблочный вкус. Дай маме одну. Он желтый, сильный вкус лимонный. Она кислая. И лимонная. Вообще они как эти... Есть у нас такие круглые таблетки Он называются. уже похавался. Да, он съел всю. Все, конечно, скажи, что стесняться. Все съел я. Красивее. Так, как, ну-ка покажи, как делается. Опа! Клево. Вставляется ключ и нажимается на кнопку, и машина улетает куда-то маме прямо в ноги. Давай. О, у нас для тебя тяжелый сюрприз. Будешь. Давай. Смотри, еще один сюрприз к тебе Еще один. приехал. Посмотрим, что там. Ну-ка, открывай. Что же там такое, Оливер? О, подожди. ну-ка покажи. Такая же? Покажи. Покажи маме. Вот такой машинка у нас. О, вот такой вот монстр трак красный. Вкладыш нету? На таких вот колесах. Тоже с дырочкой сзади и с ключом запускателем. Да, ну-ка давайте. Вкладыш не кнопочка. Не можешь посмотреть. Зато есть наклейка такой Ого, большой. какая большая крутая наклейка. Давай Класс. гонки сделаем, посмотрим. Ну-ка, как он будет запускаться? Давай покажем. Давай. Гонки в ключ вставили оба, подождите. На раз, два, три. Фу. Оливкин быстрее. Оливкин быстрее, но они оба далеко уехали и свалились Да. со стола. Теперь я. Можно я теперь? Я. Ну что, достали? Давай. Это нужно открыть. О, это круто. Это сюрпризы типа гараж. Гараж? А в гараже что? Какая-то машинка? С вкладышем или что это? Наклейки или вкладыш? О, такой маленький машинка. Да? Покажи. Такой маленький машинка, где Ого. такой огромный гараж. Ой, какая? Это полицейская. Это полицейская машина. Написано «Полис». Ребята, вам понравились мои траки? Подпишитесь на мой канал. Так, хватит и пока. Всем пока. Бай-бай. До скорого.